И всем привет, с вами я, Руслан. Это уже вторая часть по постройкам. И вот я не доделал в прошлой серии качели, так что будем доделывать сначала. Получается, эта серия будет короче. Вот я уберу, мешает. Так, где здесь... Ой, поводок. Главное не затянуться, а то будет как в прошлый раз. Придется останавливать, мне придется обрезать. Сейчас я на паузу поставлю. Все, я нашел поводок. Ну, точнее, не нашел, а просто этот. Так, привязать, закрыть и вот сюда. Вроде как. Снова привязать. Ой-ой-ой-ой-ой. Вылетай. Закрыть и привязать. Теперь время. Опять в дождь. Время. Ой, погода это. Погода, ясно. Так, берем нитки. Где здесь нитки? В природе вроде бы. Нет? А точно. Вот отсюда могу подобрать. Так. И вот так. Едь. Едь давай. Так, ладно. Теперь здесь надо поставить. Да. Что мне вот с тобой сделать? Так, вот так надо сделать, чтобы... Так. Вагонетка. Или я ее не убрал? Нет, я ее убрал. Извините. Так, вот. Прямо. Прямо. Иди туда, в вагонетку. Все, сел. Так, седло на него. Теперь почти все готово. Осталось поставить ковры. Любые. Главное, чтобы спрятать спрайдера. И вот наша качеля готова. Теперь надо сесть и ехать. Можно поставить энергорельсы, чтобы он ехал сам. Да, уж на компьютере вроде бы это работает лучше. Извините. Так, вторая постройка. Сейчас я вспомню что-нибудь. Так, вспомнил. Придумал. Так, нам понадобятся поршни, редстоун блоки, камень, потому что тут камень. Ну, какие блоки у вас там на полу, такие берете. Попробуйте догадаться сами, что я буду строить. Так, нам нужны стойки для брони и еще две вещи последние. Назарак, где он тут? Вот он. И зажигалка. Ой, ладно, сейчас.
Так, смотрите. Наш камень можно было не брать. Ну да ладно. Ой-ой-ой. У нас тут небольшие неполадки. Так, все. Решили. Я забыл стойку для брони. Я ее, по-моему, выбрал. Если я ее, конечно, брал. Так, вот сюда. И вот сюда. Ломаем. Нет, я неправильно поставил. Так, да. Так, и вот так. Активируем, активируем. Ломаем, ломаем. Извините. И вот так нужно проделать с каждой стороны. Чем мы сейчас и делаем. И вот так вот активируем. Ломаем, активируем, ломаем. Так, и вот так. Вот так вот. Вот сюда. Так. Так. Неудачное, конечно, место выбрал. Извините. Значит, приболел немножко. Вот сюда и вот сюда. Пока не буду ломать. И последняя. Да почему везде здесь дыры? Вот сюда и вот сюда. Так и вот так. Возможно, кто-то догадался. Кто смотрел кого-нибудь, может, кто строил это. Ну или кроме Даргаса никто не строил это. Тоже возможно. И куда я его поставил? Вот так. Раз, два. Тут тоже дыра. Здесь тоже дыра, да? Так, сделаю. Блин. Может, получится. Так, ладно, этого можно. А вот здесь просто ничего нету. Вот так вот. И ставим камень снова. Я не делаю день просто потому, что сейчас будет кое-что, что дает свет. Возможно, уже догадались кто-то. А это возможно. Ладно, пофиг. Сюда и вот так вот. Здесь уже можно догадаться даже. Нет, Крипер, уйди отсюда. Ты нам все подорвешь. Сюда. Так вот. Сейчас, подождите, у меня Аслан звонит. Так, теперь нужно так проделать с каждой стороны.
Главное случайно не сломать одно из крайних стоек для брони, а то затянется видео. Ой-ой-ой, убираемся. Крипер, вылезай, вылезай, да вылезай, крипер. Ладно, сейчас мы тебя стойками брони задавим. Ну что, ты вылезешь наконец? Нет. Понятно. Сейчас задавим тебя вместе со стойками для брони. А места там больше нету. Так, ломаем. В принципе, можно это сделать только с одним поршнем. Так, я надеюсь, сейчас я не ошибся, не придется открывать каждую. Теперь берем железный шлем. Нужен нам. Я ошибся. Придется открывать каждую из стоек для брони. Вот так. Вот так. В смысле там нету? Там не было стойки для брони. Так, вот эту можно уже заделывать тогда. Даже нужно. А скоро время кончится. То постройка прикольная. Так. Блин. Да блин. Не было же темным раньше, когда строил. Ладно, что-нибудь придумаем. Хотя это можно сломать. Да уйди, крипер. Так, я на паузу поставлю. У вас может получиться вот так вот. Сейчас я вспомню сам. Ну, точнее, посмотрю, работает так или нет. Потому что я не помню. Вроде бы должно сработать, чтобы они стали нормальными. Вам нужно прописать вот такую команду. Сейчас я быстренько пропишу. Give, ой. Give собака s. Сейчас. Структур блок. И оп. Сейчас мы проверим, работает все или нет. Этот блок нам нужен, чтобы скопировать разные вещи. Вот так вот. Y6 сделаю. Или это только в высоту? Ладно. -2 тогда сделаю. Смещение -2Y. Да как? Где мы? Как здесь сделать? Ничего не работает, но в принципе вот так тоже красиво и получается. Поэтому можно вот так оставить. Всем пока, с вами был я, Руслан. Сегодня я показал вам несколько построек.